Для настоящей любви нет преград. Высокий забор следственного изолятора не стал помехой для влюбленных Татьяны и Вадима. Пару обвенчали по всем православным канонам в церкви, обустроенной прямо на территории СИЗО. На необычной торжественной церемонии побывали и наши журналисты. Татьяна и Вадим знакомы еще со школьной скамьи. Уверяют, их отношения проверены временем. Но узаконить свой союз решились только сейчас. И хотя штампа в паспорте у пары пока нет, священники в порядке исключения уже обвенчали их. Славою и честью венчай их. Мы венчаем расписанных исключения составляют технические. Вот говорят человек, а я через неделю распишусь, венчаем, ну, через неделю уже у него все за. Это точно такой случай. Вот. Бывает с выездом, с каким-то имуществом, говорят, бачка, мы через месяц-два точно распишемся, венчаем. А так, конечно, не венчаем, если человек не собирается расписываться. Получается, он государству не подчиняется. А как? Ну, законить брак на небесах, это, это не только святое, наверное, долг каждого мужчины. Вот, и Здесь не нужно слов, мне кажется. Тут все понимают все. Узаконить отношения и на бумаге пара планирует в ближайшее время. Предстоит только решить нюансы с документами и подождать, пока Вадима переведут в колонию строгого режима. Ведь в СИЗО свидания запрещены. Но разлука пару не пугает. Ну, три года – это не срок для любящих людей. Я думаю, мы все выдержим, все перенесем. И эти три года пролетят у нас очень незаметно. Работники СИЗО, в свою очередь надеются, что благодаря таинству венчания осужденный больше не повторит своих ошибок. Я надеюсь, я надеюсь, что и он, и на его примере многие другие, которые здесь содержатся, вот все-таки воспримут и свою любовь к Богу, скажем так как бы подтвердят своими дальнейшими поступками. Хотелось бы, естественно, чтобы те люди, которые вышли, и они уже к нам не возвращались, чтобы у них были социальные связи устойчивые. В СИЗО отмечают прочувствовать все радости семейной жизни пара может и раньше, чем через три года. Ведь если Вадим, находясь в колонии, будет себя примерно вести и работать, то сможет рассчитывать на досрочное освобождение.